Собрал я часики. Как-то не получилось у меня все снимать. Вот такой у них внешний вид. Да, красиво бьют часы. Красиво. Значит, дефект какой был? Механизм сам шел, они тикали, но стрелки не крутились. А когда рукой стрелочки крутишь, корректируешь, рукой они крутились. То есть получается где-то шестеренка вот этой вот минутной стрелки был дефект. Ну, я кое-что наснимал, сейчас смонтирую, вы увидите. Пытаюсь заснять дефект, но как-то не очень получается. Вот эта шестереночка, а вот трещинка. И в результате этой трещинки не может заклепочка зафиксировать шестеренку. Значит, сюда на шестеренку ставится вот эта пружинящая шайба, потом шестереночка вот эта и вот эта заклепочка. Вот. И эта заклепочка, она просто там не держится. За счет того, что шестереночка разошлась из-за трещины, она оттуда выпадает и не держит шестеренку. Сейчас буду пытаться заклеить это все. Вот это узко на склеивание. Вот она обмотана ниточками, чтобы не распалась, зажата в тесочке и клеилась. Сейчас буду ее оттуда доставать. Это у нас все разобранное. Теперь будет проблемка, как это все собрать. Как-то так. Сейчас засниму, как идет механизм, если можно так выразиться. Вот, видно. Сборку я не показывал.
что снимать и собирать очень муторно. Ну, сейчас чуть-чуть увеличим. Вот он идет. Буду собирать в корпус и покажу уже в корпусе. Собрал я часики. Ну, как-то не получилось у меня все снимать. Вот такой у них внешний вид. Значит, дефект какой был? Механизм сам шел, они тикали, но стрелки не крутились. А когда рукой стрелочкой крутишь, корректируешь, рукой они крутились. То есть получается где-то шестеренка вот этой вот минутной стрелки был дефект. Да, красиво бьют часы. Красиво.